Всех приветствую. Сегодня расскажу об одной из причин, из-за чего может стук, бряк такой на кочках. Не всегда, кстати, то есть, то нету подвески. Для этого надо снять стойку. Для этого откручиваем сверху 3 болта. Головка на 17. Так, здесь снизу 2 болта. Вот они на 17. Теперь убираем. Выбиваем такую вот скобу. Аккуратненько надо убрать, чтобы не потерялась. Все. Стойка снята. Аккуратненько, чтобы не повредить шланги. Так, ладно, я не вытащил. Получилось у меня показать. То есть, в общем, вот эта резинка у меня была не вправлена, то есть она была вымята. Сейчас я ее поставил. Все, она, видать, походила, встала на место. Кстати, сейчас стуки практически и не было передней. То есть меня беспокоили только задний скрип. Вот эта резинка, она бывает выминается, из-за нее она стучит по чашке, и из-за этого брякает подвеска на кочках. Сейчас у меня все нормально, менять я ее не буду. Все, она села на свое посадочное место, все нормально. Где, в принципе, могла брякать, там даже паутина появилась старенькая, так что все, лямур-тужур, все нормально. Сейчас тормозные шланги по образцу закажу. Сейчас полезу назад. Надо смотреть половой. Сейчас один блок у меня скрипит. Что будем с ним делать, еще пока не знаю.